Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа «Вопросы психологии». Наша съемочная группа в гостях у директора Центра диагностики и консультирования Елены Евстратовой. А сегодняшняя тема обсуждения – современная массовая культура и воспитание детей. Елена Николаевна, итак, как современная массовая культура влияет на формирование личности ребенка? Вы знаете, Светлана Анатольевна, у многих детей благодаря компьютерным играм, ужасникам и боевикам, которые они так любят смотреть, уже разрушен так называемый охранительный барьер. Тот самый барьер, который не позволит взрослому, неискушенному человеку долго смотреть на экран. Вообще, мне кажется, любого нормального человека, психически здорового, охватывает естественный ужас при виде вот этих демонических персонажей, которыми наполнены современные игры и фильмы. Знаете, глаза хочется закрыть. А ведь дети сегодня массово играют в эти игры и видят эти образы не несколько секунд, а по много часов подряд. И эти видеообразы формируют сознание целого поколения. Казалось бы, как это возможно, что вот эти, можно сказать, отталкивающие, зловещие образы кажутся нашим детям притягательными и даже своеобразно красивыми? Вот, на мой взгляд, сейчас происходит на наших глазах просто какая-то культурная диверсия, соединение высокого и низкого, света и тьмы. Помните, как у Есенина? «Розу белую с черной жабою я хотел на земле повенчать». Ребенок, он ведь незрелый, он любопытный, азартный, он хочет быть не хуже других, у него не сформированы жизненные принципы, и он может легко попасть вот под это отрицательное обаяние зла. Но происходит это не сразу, а постепенно. Ведь если лягушку сразу бросить в кипяток, она выпрыгнет. А если воду медленно подогревать, она сварится, не замечая как. Вот так происходит манипуляция сознания. Так какой же выход вы видите из этой ситуации? Вы знаете, я все-таки думаю, что нужно начать с себя. Ведь если мы отрежем ребенку интернет, выбросим шнур от компьютера, но сами будем смотреть эти пошлые ток-шоу, где перетряхивается грязное белье каких-то известных и малоизвестных лиц, то грош цена такому воспитанию. Вообще, вот представим себе, у нас в руках коробочка. Если в эту коробочку положить кольцо с бриллиантом, это будет ларь драгоценный. А если в нее положить огрызок от яблока, это будет мусорное ведро. Да? Вот так и наша голова или наша душа. Чем мы ее наполняем? Чем мы питаем душу своего ребенка? Вы знаете, я все-таки думаю, что передачи типа «Пусть говорят», «Давай поженимся», «Дом-2», они наносят вред больший, чем человек, который один украл 100 миллионов рублей. Вообще есть такая статистика. Если сложить все рейтинги научно-популярных, религиозных, культурологических программ и сравнить их с рейтингом «Битвы экстрасенсов», то рейтинг последнего зашкаливает. Но ведь мы живем в свободной стране, правда, где все СМИ, а они у нас в основном сейчас коммерческие, имеют право показывать и публиковать то, что их хозяева считают нужным, полезным или выгодным. Но мы ведь не видим причины основной. И я хочу привести прекрасный пример из жизни. Знаете, в одном из штатов США владелец магазина, где продавалась, уж простите меня за такой пример, порнопродукция, в ответ на претензии за торговлю похабной литературой ответил: «Я продаю то, что вы покупаете. Если бы вы покупали священное писание в таком же количестве, я бы только это и продавал. Так что посмотрите на себя в зеркало». Если бы мы бойкотировали эти СМИ и таким образом выражали свою гражданскую позицию, и точно так же действовали бы 100 миллионов живущих в России, то, наверное, информационная среда была бы другой. А такая, какая она есть, это наше отражение в зеркале. Общество, к сожалению, наше еще не зрело. Так невольно возникает вопрос, почему же детей притягивают эти игры, эти фильмы, которые мы все с вами смотрим, да, взрослые люди? Да, вы знаете, вот профессор Матвеева, доктор психологических наук из МГУ, она провела такой эксперимент. Молодым людям, просматривавшим разные фильмы, она давала в руки датчики и просила нажимать на кнопку, когда будет особенно интересно. Результат ее поразил. Тем, кто участвовал в эксперименте, было одинаково интересно смотреть и на прекрасное, и на ужасное. И то, и другое щекотало нервы. Но когда такая стимуляция становится привычной, человек не может без нее обходиться. Жизнь без острых ощущений кажется ему пресной. И он теперь может воспринимать только такую вот жесткую стимуляцию. И он не может разобраться в более тонких чувствах, которые показываются, например,
классических фильмах. Поэтому стимулирование жесткими стимулами насилия, отвращения, садизма становится для него нормой. Ведь понять эти животные посылы проще всего. Они не требуют специальной подготовки, образования, интеллекта вообще. А все остальное вообще оказывается за пределами его компетентности, как классическая музыка для профана. Но если такие изменения происходят со взрослыми, то что говорить о детях, у которых эмоциональная сфера еще толком не сформирована? Ведь уже сейчас можно встретить детей, я таких знаю, которые хотят смотреть только боевики или вот только крутые западные мультфильмы. Вы знаете, родители нередко думают, что их чадо переросло отечественные мультики про Умку и Чебурашку. А в действительности оно до них просто не доросло. Ребенку непонятны вот эти несложные взаимоотношения наших мультяшных героев. И только после специальных занятий по развитию эмоциональной сферы, когда ребенок хоть как-то научится распознавать вот эти оттенки человеческих чувств, он начинает понимать содержание малышовых мультиков и смотрит их просто с упоением. Так что же делать с родителями, если вокруг такая вот неправильная, скажем, информационная среда? Вы знаете, я думаю, нужно иметь такой настрой мыслей, такое, может быть, воспитание, чтобы идти против течения. Вы знаете, нужно посмотреть на это все со стороны, задать себе вопрос, кому это выгодно, кто за этим стоит. Вот помните, барон Мюнхгаузен, он вытаскивал себя за волосы из воды, да? То есть мы должны остановить это медленное сползание в какую-то бездну. Ну, вы меня, наверняка, спросите, как это сделать, да? Как это сделать? Запретить все, закрыть? Да, но это я... Выключить телевизор. Вы знаете, я это противница, в общем-то. Хотя в каких-то руках, может, железной рукой надо бы это и сделать. Ну, запретный путь всегда сладок. Да. Дети-то потянутся. Разумеется. Я, знаете, что хочу сказать? Вот я знаю одну замечательную маму, которая приводила дочку в лес и говорила: давай, доченька, послушаем тишину. Вот посмотри, листик падает, как красиво. Вот птичка запела. Ведь мы сами должны время от времени погружать себя в эту тихую сосредоточенность, учить детей эстетическому удовольствию. Ведь без зачатков прекрасного нельзя человеку выходить из мира детства. Это что Достоевский сказал. А вот знаете, Светлана Анатольевна, почему у итальянцев хороший вкус? Почему? А потому что они ходят, и у них на сетчатке глаза ежедневно отражается такая красота. Это часть их жизни. Поэтому, когда человек насыщает свою душу хорошей музыкой, хорошей литературой, живописью, это создает вот такую жизненную среду, которая просто необходима для роста души. Ну, несмотря ни на что, как-то жизнь прекрасная, но замечательные дети. Не будем отчаиваться. Это да. Ну, вот, существует такое мнение, что среди подростков очень популярны голливудские фильмы. Ведь они действительно сделаны очень качественно, ярко, профессионально. А как вообще они влияют вот на наших детей? Вы знаете, я этой проблемой интересовалась. Все-таки голливудские фильмы, вообще Голливуд, будем говорить так. Они же другие американцы. Да, конечно. У них другой менталитет. И вот знаете, они все-таки через свои фильмы, они навязывают нам американский образ жизни, свои ценности. Но вообще сейчас уже общеизвестно, что Голливуд связан с госаппаратом США, и поэтому они продвигают те ценности, которые им выгодны. Вот с помощью этой мягкой силы совершенно спокойно можно изменить систему ценностей человека, то есть мораль. И вот эти поведенческие войны, они ведь ведут по всему миру. Все эти блокбастеры, саги, трейлеры, они создаются для массового зрителя и носят развлекательный характер. Хлеба и зрелищ. Помните известный лозунг? В этих фильмах исключительно, как правило, продвигается идея поклонения золотому тельцу, или зеленому, доллар-тон зеленый, культура плоти, потворствование страстям, обязательно какие-то сексуальные вещи, все чаще извращения. Это наотмашь бьет человека. Известно, что мировая кулиса, которая стоит за Голливудом, она ставит задачу распада семьи. И вот подростки, которые это смотрят, они ведь начинают жить так, как им показывают в этих фильмах. Им фактически говорят: вот если будете жить вот так, у вас будут вот такие дома, там такие женщины, такие деньги. И если потом кто-то начинает говорить им о целомудрии, о верности, эти понятия не вписываются в кругозор, вот в понятийный аппарат современного человека. Это машина пропаганды. Это гениально созданная индустрия продажи американского образа жизни, религии, денег.
Помните, как еще Есенин писал: под чужую песню пою и плачу? То есть это попытка сделать из нас не нас. Но у нас, вы говорите, у нас другой менталитет, мы другие, и мы сопротивляемся. Вы знаете, один уважаемый мной человек сказал так: даже если катастрофа неизбежна, мы должны до стирания пяток в кровь тормозить этот процесс. Мы с вами сейчас пятки не стираем, но какую-то маленькую лепту все-таки в этом носим. Да. Смотрите, голливудские фильмы очень динамичные, с закрученным сюжетом, как правило, да? Может быть, поэтому они вызывают такой интерес вот у наших детей? Да, вы знаете, вот оказывается, создатели голливудских фильмов, они придумали один прием, который всегда используют. В фильме должно быть непрерывное движение, экшен. И вот японские исследователи, они провели такой эксперимент. Они исследовали активность мозга. Они взяли 3 группы людей. Испытуемые первой группы в течение 2 месяцев постоянно играли в компьютерные игры и смотрели фильмы в стиле экшен. Испытуемые второй группы смотрели эти фильмы 2 часа в день. А в третьей группе люди вообще не смотрели этих фильмов. И что вы думаете? Потом им дали решить математическую задачу, которая решается лобными долями мозга. Оказалось, что вот в третьей группе у людей, которые не смотрели фильмов, у них начинали активизироваться вот эти лобные доли мозга. А у испытуемых первой группы, которые были присыщены этими фильмами, у них начинал активизироваться мозжечок. Они начинали думать мозжечком. Вывод можно сделать очень простой. Экшен отупляет людей на физиологическом уровне. И вот представим себе ситуацию. Ребенок с раннего детства играет в компьютерные игры, вот эти стрелялки. Потом он смотрит эти американские триллеры. И если ему потом показать хороший классический фильм, например, фильм Тарковского, да даже мультфильм советский, он его не может смотреть, он его не понимает. То есть вот эта поведенческая война, она ведь внедряет нашим детям какие-то свои модели поведения. И ребенок начинает жить в этой системе координат. Понимаете? Ну, знаете, я говорю, мы должны сопротивляться. И в первую очередь воспитывать у детей критическое мышление. В первую очередь. А как характеризуете наши вот современные русские фильмы? Вот мы говорим о классике с вами, да, вы говорите, надо классику показывать, классические наши мультфильмы, да, они яркие, красивые, поучительные, да, и добрые, самое главное. Вот. А современные мультфильмы у нас есть тоже. Светлана и современные Анатольевна, фильмы. вы меня уже знаете давно, мы с вами сотрудничаем не первый год, и вы знаете прекрасно, что я 20 лет не смотрю телевизор. Если я вот услышу какую-то как бы рецензию от уважаемого мной человека, если доверяю его мнению, то, как правило, все-таки они сделаны по тем же лекалам, к сожалению. Вот. Сама я это не смотрю, но вот как бы мнение людей, чем мнением я как бы, не то, что я следую этому мнению, но будем говорить, я прислушиваюсь. К сожалению, вот так. Лучше почитать. Вот мы живем сегодня в мире, когда на человека сваливается огромное количество информации, это не секрет. Как научить ребенка ориентироваться в этой информации, правильно ориентироваться? Вы знаете, действительно, вычленять что-то главное. Я поняла. Вы знаете, я думаю, ведь действительно мы живем сейчас в мире в таком, где, наверное, человек сможет сохранить себя только в том случае, если сможет защитить себя от этой ненужной информации, сохранить и выживет только тот. Ведь действительно мы живем в мире абсолютной свободы слова и информации. Но именно при таком раскладе человеку и угрожает возможность и вероятность не прочитать ничего дельного, не услышать ничего красивого, не узнать ничего истинного. Поэтому мы должны выработать в себе внутренний фильтр, самоцензуру. И вот тогда для каждого из нас вдруг оживут эти великие слова. «Все мне можно, но не все полезно». Что же касается детей, то мы обязаны помочь нашим детям вот выработать какие-то ориентиры и критерии. Конечно, мы не спасем ничьи уши и глаза, в том числе свои собственные, от потоков информационного мусора. Он везде. Но мы обязаны помочь нашим детям воспитать вкус, чтобы наш ребенок мог самостоятельно ограждаться от дешевой нечисти, отстаивать чистоту своего душевного дома. И вот эти
защитные стены хорошего вкуса, они должны быть созданы из камней как бы настоящих произведений литературы и искусства. Вы знаете, я вот совсем недавно лично для себя случайно открыла музыку в стиле барокко. Вы представляете, оказывается, барочная музыка 18 века Баха, Генделя, она оздоравливает. Ее ставят детям в реанимации, они не умирают. Вот есть в Питере такой проект, называется «Музыка в ползунках». Создатели этого проекта – музыканты барочной капеллы «Золотой век». Все это, кстати, в интернете можно найти. И вот вы представляете, вот на эти концерты приходят мамочки с младенцами до 3 лет. И эти маленькие детишки слушают вот эту аутентичную, то есть подлинную музыку и не капризничают. Мамы говорят, вот только это исполняйте. Действительно, сокровищ за века накоплено много. Но принцип такой. Прививать вкус к хорошему и красивому нужно через произведения, которые прошли испытание временем и доказали таким образом свою вневременную ценность. Вот только так можно спасаться от объедения пошлостью. Великий Чехов говорил: берегите в себе человека. Какие еще направления использовать, чтобы воспитать хороший вкус у ребенка? Вот вы сейчас коснулись музыки, еще куда? Архитектура, еще какие-то. Вот на примере, допустим, даже нашего города. Вот куда молодая мамочка, на какие направления может обратить внимание, чтобы вот достичь в музыкальной школе проводятся концерты и духовной музыки. Во всяком случае, раньше они проводились, и я когда слышала исполнение преподавателей, это просто вот чудо какое-то. А это ведь живая музыка, это не записанная где-то там вот, не с экрана ты это воспринимаешь. Вот. Ну, много зависит, конечно, от взрослых. Чем мы сами интересуемся, что мы смотрим, что мы читаем, что нас интересует. Поэтому мы для детей образцы для подражания. Дети, говорят, наше зеркало. Так что давайте начнем с себя. В нашей школе музыкальной, допустим, в школе искусств, теперь есть такая школа там внутри раннего развития детишек, да, где там и английский язык, да, преподается, и музыка, основные там и какие-то моменты эстетики, наверное, поведенческие. Вот, наверное, вот обратите внимание. Светлана Анатольевна, понимаете, в чем дело? Можно привести ребенка в эту студию, а самой при этом сидеть в коридорчике и какие-нибудь шарики гонять или в соцсетях сидеть. Поэтому давайте начинаем все-таки с себя. Начинаем с себя, да, начинаем с себя, действительно. Но опять, если это с детства нам не дали наши родители, как вот женщина молодая, условно, в 25 лет, в 30 лет, вот у нее маленький ребенок, как она в себе это может развить, чтобы потом передать своему ребенку? Ну, вот прям несколько советов. Вот если было бы желание, было бы желание. Если есть, вот, знаете, как еще Сократ говорил, в каждом человеке есть солнце, нужно только дать возможность ему светить. Поэтому вот эта вот какая-то чистота душевная, она ведь в каждом есть. И во взрослом человеке, тем более в ребенке. Вот это надо в себе пестовать и лелеять. Я думаю, так. Дорогие друзья, я надеюсь, что новая информация от нашего психолога была вам полезна. И все же, уважаемые родители, несмотря на занятость каждого из вас, давайте находить время на общение со своими детьми. И тогда многих проблем вам удастся избежать.